Как же происходит взрыв яйца в микроволновке? И главное, почему? Мы с вами сейчас разберемся. Вечер, утро или обед, я захожу в свой кабинет. Дверь холодильника я открываю. Что я там вижу? Разогреваю. Микроволновка, всему голова. Микроволновка, микроволнам ура. Греет и греет, внутри ее грелка. Но грей нахер суп, а не тарелку. Грей нахер мне, подогрей же скорее. Грей нахер мне, грей побыстрее. Грей нахер мне, грей